Тенерифе – остров, где можно найти и пляжи с белым песком, и меланхоличные леса, маршруты для хайкинга или даже попасть на вершину вулкана. Это крупнейший из Канарских островов, принадлежит Испании и находится в Атлантическом океане, недалеко от Африки. Кстати, вулкан Тейде по факту самая высокая точка Испании. На Тенерифе два международных аэропорта. На юге, где климат сухой и солнечный, и на севере, где влажно и прохладно. Мой план включал в себя точки, разбросанные по всей территории, и лучше всего это делать на машине, тем более, что весь остров можно проехать буквально за час. Аренду авто со страховкой я оформляла через Booking, но здесь есть небольшой нюанс. Когда мы забирали машину, нам предложили отменить страховку с Booking и взять ее напрямую от провайдера. По деньгам выходит точно так же. Единственная разница это в том, что если бы что-то случилось, нам все равно нужно было бы платить деньги сначала провайдеру, а потом объяснять букингу, почему нам нужно их вернуть, как это нам объяснили. Поэтому звучало так, что да, действительно проще взять страховку только напрямую от компании и потом, если что, с ними разбираться. Мы так и сделали. Прямо из аэропорта мы забронировали машину, так что у нас есть транспортное средство, и мы сейчас приехали в соседний какой-то как небольшой, я не знаю, городок, поселение, потому что в нашем районе не оказалось нормальных мест, а мы очень голодные, поэтому приехали туда, где есть и пляж, и рестораны, и людей побольше, если честно. Сейчас мы выберем, куда нам присесть покушать, и мы вернемся. Покушать. Котлетку да пюрешку. Лос-Кристианос – одно из самых популярных мест для туристов. Здесь и красивые пляжи, бурная ночная жизнь, куча ресторанов и магазинов. Но я сюда приехала не за этим. Я впервые в отеле, в котором есть и бассейн, и тренажерный зал. И, казалось, этот тренажерный зал, он прямо на свежем воздухе. Здесь везде нужна машина, чтобы куда-то добраться, и, в принципе, это удобно, если сразу при отеле есть какие-то такие развлечения. Но за пределами отеля можно найти намного больше занятий. И одно из таких – это урок по серфингу. Здесь будет интересно и новичкам, и профессионалам. Сначала на пляже вас учат, как правильно вставать на доску, как с нее падать, а потом вы идете в океан. Самый лучший вид – мокрые волосы. Там океан. Сегодня был второй в моей жизни урок по серфингу. Получилось поймать несколько волн. Даже получилось немножко понять, как нужно поворачивать. Мне подсказал инструктор. Нахлебалась воды тоже нормально. Зато было весело. Но сегодня очень много волн и очень много серферов в воде тоже присутствует. 3 года назад я прилетала на Тенерифе совершенно одна. Тогда и путешествовала, в принципе, одна. И это может быть довольно страшно, особенно в новом месте. И тут я открыла для себя мир коливингов. Делала об этом отдельное видео, оставлю ссылку в описании и прикреплю где-нибудь здесь. Обязательно посмотрите. Люди живут и работают в одном месте, в одном доме, делят быт, а в свободное время также зачастую проводят вместе. Это и хайкинг, и спорт, и обучение, или просто ужины. Тогда это было моим домом. Ощущение очень размытое, но именно в такое время важно находиться рядом с похожими людьми. Это дает опору и чувство своего места. Но в этот раз я была всего лишь гостьей. И так приятно видеть, что-то поменялось, что не поменялось. Такие приятные, теплые чувства. Я уже улыбаться не могу перестать. Пойдем, пора домой. Немного с опозданием, но все же. Чек-лист на поездку был таким. Леса на севере, подняться на вулкан Тейде, похайкать еще где-нибудь. И дополнительные пункты посерфить и посетить коливинг. Так, вот это мы вычеркиваем. И следующая остановка – лес. Дорога заняла примерно час.
но все вокруг очень изменилось. Пошел дождь, вместо кактусов появились зеленые деревья и туман. Но было что-то в этом меланхоличное и даже немного магическое. Но к такой погоде я была не готова. Дождевик мой остался дома, ну и вместе с ним наши планы на хайк. Честно говоря, я расстроилась, но по дороге обратно мы издалека увидели маяк и решили туда подъехать. И оказалось, он стоял на таком красивом обрыве, ветер просто сбивал с ног. Океан шумел так, будто пытался что-то сказать. Знаешь, я потом ехала и думала, что да, не всегда получается все спланировать, но иногда, отклонившись от маршрута, можно найти гораздо больше. Отмечаем это на карте и идем дальше. Это называется, как обычно, шли, гуляли, никого не трогали, потом какая-то тропа, ну нам надо идти, надо, конечно. И все. Но по ощущениям здесь может в любой момент все сыпаться. Меня не пугает высота таких хайков, но меня пугает факт того, что солнце уже зашло только что. И спускаться будет, возможно, сложнее, потому что будет темнеть. Но мы постараемся сейчас быстро закончить этот хайк. Точнее, дойти до какой-то точки и возвращаться обратно быстренько. Наступил 4-й день, и, сверившись с планом, мы отправились в национальный парк Тейда. Мне нужно снять. Вообще мы хотели подняться на сам вулкан, но для этого нужна бронь, специальная обувь и одежда. Подумайте об этом заранее. В Каливинге ребята рассказали про хайк на другую гору, с которой открывается красивый вид на вулкан Тейда. Первый час пути. Туда мы и пошли. Подошел к концу. Пока я не знаю, сколько нам нужно будет идти. По картам показывает, что 6 часов. Мы берем побыстрее темп. Должны пройти маршрут тоже быстрее. Тяжело. И что тут? Где тут? Понимаешь? Я тоже. Пошли. У нас привал. Это облака. Получается, выше облаков. Что сегодня вечером будет? Сегодня вечером будет торт ложный. Или будет яблочный пирог с мороженым. 1:55. Почти 2 часа пути. И наконец-то обзорная площадка на Тейда. В моменте очень сложно поверить, что прямо перед тобой вулкан. Кроме нас на площадке была пара с малышом. Они рассказали, что впервые сюда поднимались 2 года назад, и тогда их было только 2. Ваня really excited на эти облака. Но, ребята, мы реально поднялись выше облаков. Я в шоке. Сложно, страшно, холодно, но мощно. Подниматься оказалось проще, чем спускаться. Там был очень крутой склон, тропа из мелких сыпучих камней, а мы в обычных кроссовках. Поэтому где-то пришлось прямо проскальзывать. Так, у нас 3-й час пути.
точнее уже 3 часа прошло. Мы успели подняться на 2700, это было в прошлом видео. Сейчас мы, по идее, уже закрываем кольцо вокруг этой горы. Возвращаясь обратно к машине, мы поняли, что были вот там, скорее всего. Так, что у нас тут? Active, ну это у тебя Active Calorie 1600, 15 километров, 733 elevation. Нифига себе, даже больше, чем на карте показывала. Да, мы не поднялись на сам вулкан, но зато смогли рассмотреть его с других площадок и побывать выше облаков. Последний полноценный день отпуска мы решили прогуляться до соседнего города, но не совсем обычным образом, не по дорогам, а через вот эту самую гору. Завтра нам уезжать. Но сегодня вывелся еще небольшой хайк. На карте, в общем, показано, что мы должны пересекать реку, но по факту это ущелье, Ребята, вы в котором обалдите. очень сухо. Нет вообще водички никакой. Вот так это выглядит. Тут должна быть, видимо, река. Стоят кемперы. Кто-то вот еще даже доехал. На карте нашли мороженку. Тенерифе называют островом вечной весны, а весна – время расцвета и вдохновения. И хоть не все планы осуществились, я забираю с собой намного больше. Друзья, спасибо вам большое, что посмотрели это видео. Хочется побольше оставлять таких моментов в своей жизни, и надеюсь, что в этом видео вы смогли найти для себя полезную информацию о том, чем можно заняться на Тенерифе и как провести там свое время. Обнимаю, хорошего вам дня и до скорых встреч. Пока-пока.